Мы легли у разбитой ели. Ждем, когда же начнет светлеть. Пучины или вдвоем теплее на продрогшей сырой земле. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дома в яблочном захолустье мама, мамка моя живет. У тебя есть друзья, любимый, у нее только я, одна. Пахнет дома квашней и дымом, за порогом бурлит весна. Старый, кажется, каждый кустик беспокойную дочку ждет. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Отогрелись мы еле-еле, вдруг приказ выступать вперед. Снова рядом в сырой шинели светлокосый солдат идет. С каждым днем становилось горше, шли без митингов и знамен. В окружении попал под орши наш потрепанный батальон. Зинка нас повела в атаку, мы пробрались по черной ржи, сквозь воронки и буряки, через смертные рубежи. Мы не ждали посмертной славы, мы со славой хотели жить. Почему же в бинтах кровавых светлокосый солдат лежит? Ее тело своей шинелью укрывало я зубы сжав. Белорусские хаты пели о рязанских глухих садах. Знаешь, Зинка, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дома в яблочном захолустье мама, мамка твоя живет. У меня есть друзья любимые, у нее ты была одна. Пахнет дома квашней и дымом, за порогом бурлит весна. И старушка в цветастом платье у иконы свечу зажгла. Я не знаю, как написать ей, чтоб она тебя не ждала.